Нас все время спрашивают, в чем практика Агни-йоги. Вот у нас практика Агни-йоги. Развели огонь и зажгли, да, с одной искры загорелось пламя, а сейчас оно разгорается. И вот надо увидеть, что пожар не сразу, да, происходит, или вот это должно быть ровное горение на самом деле, а постепенно каждая веточка подносится, да, накаляется, очищается и тоже загорается. Вот так наш огонь. Конечно, мы скажем об огне сердца, об огне центров, об огне сознания нашего. Вот. И практика Агни-йоги — это огненное очищение высокими мыслями нашего сердца, нашего сознания и, безусловно, устремление вот стрелами этими мысли на высокий труд, да, помощи миру, помощи человечеству, преодоление собственных несовершенств, избавление, очищение их огнем, да, огнем совершенных качеств, огнем устремления, огнем духа. Поэтому йога — это, конечно, не перелистывание страниц, не кликание в интернете, Агни-йога, да, это именно пробуждение истинного, божественного и проявление божественного сознания в человеке. Йога жизни, йога духа, йога совершенства человеческого равно божественного сознания вот в этой жизни. Устремление и победа Агни-йоги, да. И понимание рождается с чувства знания, с очищения сердцем, чувство знания сердцем, чувство знания и понимания осознания психической энергии. Вот надо в этой ось сознания попасть и всегда находиться в этой оси, пребывать в единстве со всей иерархией света. Аум.